тоже же кто-то дестабилизирует ситуацию. А я с Олегом Свободовцем говорил, он говорит мне... Да, берем, читаем. Говорит, сейчас несем. Я говорю, вот, в нашей газете написано, что на Майдане стоят и бандеровец, и коммунист, и афганец. Вот, написано, все вместе стоят. Да-да-да, мы сейчас будем сносить. А, надо, а, я, а я скажу тебе другое. Это было вот эти люди, а, да. это не 360 тысяч нашего города. Это не все люди. Ну да, ну так не вопрос. Если он кого-то там сильно раздражает, там не тайна. А кто выступил гарантом подписания документов от Европы? Помню вам. Франция, Германия и Польша, да? социалисты Франции, президент социалист.

Я не знаю, как видели Германию в я, я, я не а считаю, что Франции, это нормально. Как, как, как Франция... Я считаю, что вот это толпа. Как а во Франции 45 годов, меня, я я в 1945 году. В памяти. Я не знаю. знаю. Я я как в Дегуле в памяти. Все цивилизации, кто-нибудь из здесь людей стал жить лучше, чем кто как Руковца, или голову Карлова. Вы Европейский ну, на Я, считаю, что нет. <с50> Конечно, не имеет. <мигает. с50> ну, это <с50> спорный <с50> вопрос. А вандализм <с50> это, <с50> это, ну, это, ну, это, неправильно. <с50> <с50> Кстати, <с50> ваше руководство <с50> виновато, что вы дискредитировали идею вообще, нивелировали конечно это, Не, ну... это уже эмоции начинаются. У меня есть э, своя мысль по этому поводу. И у меня есть свои претензии к руководству. И я с ним уже какой-то период называюсь смотром. Понимаешь? Так что у меня есть к нему вот так вопрос он накопил. Я сегодня выступил за создание отрядов самообороны общественного порядка, меня никто не поддержал. Есть, такая... Я тебя поддержу. Я говорю, есть у нас люди, есть у нас город, которые хотят, чтобы их дети спокойно были было спокойствие и законное в городе. Никто не поддержал. Власть сама устранилась все стрыснули. Бросили межеворье, бросили все. И наши такие Сейчас они решили, Азаров прячет деньги Януковича, сейчас Слава Стрельцев. И тут поехали в Харьков, как бабки сады. А вот это вот все, это создать лишние путь. А это все Украины. Это все. Потому что в паркове сыграются а а одни. А это другое. Это на... Не все в нашем городе поддерживают это. это. Не все. И я говорю, у какого у нее дедушки, бабушки, сердечко сегодня не будет жить. Кто за это отвечает? Я говорю сейчас, Кто ребята, вот эти люди это, за это отвечают? Здесь есть нормальные ребята, я говорю. Я говорю, понимаете, сегодня это расстроен, если что-то такое будет тысячи, ну, десятки тысяч, бабушек и нет, при этом власти, ты правильно не уйдешь из Я об этом уже говорил. Они говорят, ну типа поплачут, переживут. Да. Я Поп... говорю, ну, я...